Вы когда-нибудь задумывались, почему молчание мужчины может ощущаться тяжелее его слов? Почему его отсутствие все еще давит на психику? Почему даже когда он уходит в тишину, что-то внутри вас чувствует движение, напряжение, незавершенные эмоции? Это не воображение, это не тоска, это психология. Это невидимый диалог между сознательным сдерживанием и бессознательной истиной, где энергия не исчезает, она лишь меняет форму. В юнгианской терминологии молчание никогда не бывает пустым. Это вместилище. И когда человек замолкает, особенно после близости, конфликта или эмоционального откровения, то, что исчезает из речи, часто вырывается наружу в бессознательном. Он может перестать говорить, но психика не перестает общаться. Она просто переключает каналы. Сны становятся громче, фантазии усиливаются, соматические реакции его подводят. И где-то за пределами слов он все еще чувствует вас. Мужское эго приучено контролировать, определять, доминировать в реальности посредством действий и решений. Но когда эмоции подавляют эту структуру, когда привязанность угрожает автономии, эго отступает, молчание становится защитой. Не потому, что ничего не чувствуется, а потому, что чувствуется слишком много. Юнг описывал это как раздувание эго, рушащееся под тяжестью бессознательного. Мужчина исчезает не потому, что вы ничего не значили, он исчезает потому, что вы коснулись чего-то, что он не осознал. И вот здесь большинство женщин заблуждаются. Поверхностная версия гласит, что молчание равносильно безразличию. Более глубокая психологическая истина говорит о том, что молчание часто следует за воздействием. Когда вы активируете его аниму, внутренний женский образ, управляющий его способностью к взаимодействию, он не может просто логично отступить. Анима не реагирует на аргументы, она реагирует на присутствие, отсутствие, память и эмоциональный отпечаток. Поэтому даже когда он молчит, анима продолжает говорить внутри него. Вы чувствуете это, потому что женская психика восприимчива. Она улавливает изменения в энергии еще до того, как они проявятся в поведении. Когда общение прекращается, но связь не была осознанно разрешена, интуиция обостряется, тело знает. Вы замечаете время, синхронности, внезапные воспоминания, которые всплывают без приглашения. Это не мистическая фантазия. Эта нервная система регистрирует незавершенные эмоциональные цепи. С точки зрения стоиков, Марк Аврелий предостерегал от ошибочного принятия видимости за сущность. Молчание человека — это видимость. Сущность заключается в том, с чем он избегает сталкиваться. Сенека писал, что наибольшее беспокойство вызывают не события, а наши суждения о них. Однако суждение работает в обе стороны. Он оценивает свою уязвимость как слабость, поэтому он отстраняется, полагая, что дистанция восстановит контроль. Но контроль над поведением не равен контролю над психикой. Здесь появляется тень. Все, что он отрицал, зависимость, нежность, страх потери, уходит в бессознательное и обретает силу. Молчание питает тень. То, что он отказывается сказать, набирает плотность. То, что он избегает чувствовать, обретает силу. А вы, как символическое зеркало этой встречи, остаетесь в его внутреннем мире еще долго после окончания разговора. Вот почему отсутствие может ощущаться как нечто интимное. Почему расстояние не разрывает связь так, как предсказывает логика. Связь сместилась от сознательного обмена к бессознательному занятию. Он может отвлекаться работой, шумом, другими людьми, но психика ведет свой собственный учет. Эмоциональная правда не исчезает по приказу, она ждет. И вот здесь провокация обращается против вас. Если его молчание кажется громким, это потому, что что-то внутри вас слишком внимательно прислушивается. Женская тень несет в себе свой риск.
чрезмерную идентификацию с тем, что тебя чувствуют, желают или в чем нуждаются. Сила незаметно утекает, когда ценность становится связана с внутренним смятением другого человека. Юнг подчеркивал, что индивидуация — это задача отказа от проекции и возвращения психической энергии. Этот момент — именно такая задача. Парадокс ясен. Он чувствует вас даже без слов, но ваша сила возрастает только тогда, когда вы перестаете контролировать это чувство. Отстраненность — это не безразличие, это суверенитет. Когда внимание обращается внутрь, когда самооценка перестает зависеть от молчания, динамика меняется, анима, которую он не может интегрировать, начинает терять свою власть, потому что проекция требует участия. Эпиктет учил, что свобода начинает там, где заканчивается зависимость от внешних результатов. Не потому, что связь неправильна, а потому, что бессознательная привязанность маскируется под близость. Когда вы выходите из интерпретации, из ожидания, из психического контроля, происходит нечто глубокое. Энергия возвращается к своему законному владельцу. И вот что его больше всего тревожит. Не ваши вопросы, не ваши эмоции, а ваше молчание. Молчание, основанное не на стратегии, а на самообладании. Подсознание мгновенно это распознает. Поле меняется. То, что когда-то было наполнено стремлением, теперь наполнено отсутствием. А отсутствие, когда оно цельно, говорит громче, чем любые слова. Если наблюдать за тишиной без паники, то становится видна ее архитектура. Это не пустота, а структура, построенная из сдержанности, страха и неразрешенных желаний. Мужская психика часто использует тишину так же, как крепость использует стены, не для того, чтобы указать на внутреннюю пустоту, а чтобы сдержать нечто взрывоопасное. Он не говорит о том, где именно накапливается давление. А давление, оставленное без внимания, ищет выхода другими путями. Юнг отмечал, что все, что не осознается, становится судьбой. Для человека, который замыкается в себе, судьба часто приходит через повторение. Один и тот же эмоциональный паттерн воспроизводится с разными лицами. Одно и то же недовольство эхом разносится в новых комнатах. Он может считать, что пережил это, но психика несет в себе след. Ты остаешься как отпечаток не потому, кто ты есть на поверхности, а потому, что ты активировал под ней. Анима не забывает встречи, угрожающие трансформации, она их отмечает. И когда женщина воплощает автономию, глубину и эмоциональное присутствие, не рушась, анима регистрирует опасность, не вреда, а перемен. Перемены требуют ответственности, они требуют роста. Молчание становится компромиссом, дистанция без разрешения. Вот почему время не рассеивает напряжение, как ожидалось. Могут пройти месяцы, но песня, запах, мимолетная мысль вновь открывают внутренний диалог. Он может никогда не обратиться за помощью, не потому что чувство угасло, а потому что оно не угасло. Эго боится разоблачения. Тень боится интеграции. И поэтому конфликт остается в подвешенном состоянии. Но внимательно понаблюдайте, это состояние не является нейтральным. Оно истощает психическую энергию. Оно держит человека в состоянии раздвоенности. Стоическая философия хорошо это понимала. Сенека предупреждал, что внутренний конфликт истощает больше, чем любой внешний труд. Человек, воюющий со своими собственными эмоциями, никогда нигде не бывает полностью присутствующим. Молчание в этом смысле — это не мир, это отсрочка. Для вас опасность иная. Женская психика, настроенная на межличностные отношения, может ошибочно принимать психическую связь за ответственность. Ощущение его присутствия без слов может восприниматься как близость, но оно также может стать тонкой ловушкой. Ловушкой, где внимание утекает вовне, вместо того, чтобы укорениться внутри. Юнг предупреждал,
Проекция связывает обе стороны, пока она не будет отстранена. Пока энергия течет к тому, что он чувствует, с чем он борется, к тому, что он может осознать, процесс индивидуализации застопоривается. Это момент выбора. Не между тем, чтобы остаться или уйти, а между бессознательным участием и сознательным отстранением. Вопрос не в том, чувствует ли он вас. Он чувствует. Вопрос в том, продолжите ли вы вращаться вокруг этого чувства. Когда женщина обращается к своему внутреннему центру, на архетипическом уровне происходят перемены. Проекция рушится. Анима перестает питаться воображаемыми диалогами. Психическая связь ослабевает не силой, а отсутствием вложений. А отсутствие, если оно обоснованное, это не потеря, а возвращение. Марк Аврелий писал, что разум окрашивается цветом своих мыслей. Если ваш внутренний мир насыщен ожиданием, интерпретацией и предвкушением, это формирует восприятие. Но когда внутренний диалог утихает, когда внимание возвращается, психика очищается, вы перестаете жить в реакции на то, что не сказано вслух. Вы начинаете жить в согласии с тем, что истина. И вот ирония, которой мало кто готов, когда вы перестаете следить за его молчанием, оно часто достигает своего предела. Бессознательное сопротивляется безразличию сильнее, чем конфронтации. Молчание теряет свою функцию, когда перестает контролировать эмоциональный результат. Нарушит он его или нет, становится неважно, потому что центр тяжести сместился. Это не стратегия, это созревание. Женское начало обретает силу не путем искусственного подавления эмоций, а путем их полной интеграции, позволяя себе чувствовать без привязанности к ответной реакции. Психология травмы подтверждает это. Регуляция возвращается, когда нервная система перестает искать подтверждение. Безопасность становится внутренней. В этом состоянии память теряет свою остроту. Тело расслабляется. Интуиция обостряется, избавляясь от тревоги. Вы больше не пытаетесь расшифровать его внутренний мир. Вы обитаете в своем собственном. Архетип смещается от искателя к суверену. И именно из этого состояния становится ясно нечто глубокое. Молчание никогда не было посланием. Оно было зеркалом. Оно показывало, где энергия отдавалась безвозмездно, где ценность боролась с неопределенностью. Однажды увидев это, оно теряет свою силу. Возможно, он все еще чувствует тебя. Это его внутренняя работа, его незавершенный диалог, его встреча с тенью и анимой. Твоя работа теперь другая. Это тихий радикальный акт выбора присутствия вместо проекции себя, вместо неопределенности. Когда внимание возвращается на свое законное место, психика начинает реорганизовываться. То, что когда-то ощущалось как магнитное притяжение, ослабевает не потому, что связь была ложной, а потому, что ее цель достигнута. Юнг считал, что встречи душ никогда не бывают случайными. Они служат для того, чтобы осветить то, что находится в бессознательном. Как только урок усвоен, заряд рассеивается, остается ясность. Для мужской психики это часто самый дестабилизирующий момент. Он чувствует сдвиг, прежде чем понимает его. Бессознательное регистрирует отстранение не как оставление, а как потерю психического ресурса. Анима, некогда одушевленная проекцией, теперь стоит одна. И стоя одна, она требует интеграции. Именно тогда появляется беспокойство, сны усиливаются. Возникает желание восстановить контакт, не обязательно для воссоединения, а для снятия внутреннего напряжения. Однако даже это движение вас больше не касается. Стоическая мудрость напоминает, что контроль заканчивается на границе собственного разума. Марк Аврелий настаивал на том, что мир приходит от внимания
только к тому, что находится в пределах вашей власти. Его чувства, его осознание, его молчание вы не вправе ими управлять. Никогда не должны были. Иллюзия, что они были вашими, это часть женской тени, унаследованное убеждение, что гармония в отношениях требует самоотречения. Психология травмы четко описывает эту модель. Повышенная чувствительность к эмоциональному состоянию другого человека часто возникает в раннем детстве, когда безопасность зависела от умения чувствовать обстановку. Молчание тогда становится угрожающим не из-за того, что оно означает, а из-за того, что оно когда-то означало. Тело помнит, и тело реагирует прежде, чем разум успевает вмешаться. Но исцеление происходит не через объяснение, а через воплощение. Когда нервная система понимает, что неподвижность не равна опасности, что отсутствие не равно уничтожению, начинается глубокая перестройка. Стремление к интерпретации угасает. Желание протянуть руку помощи исчезает. Не силой, а благодаря ощущению безопасности. Юнг назвал этот процесс индивидуацией, движением к целостности путем интеграции отщепленных частей психики. Для женщины это часто означает возвращение тех частей, которые были переданы на откуп отношениям, чувства собственного достоинства, направление, смысл. Когда они возвращаются, динамика влечения меняется на противоположную. Центр тяжести смещается внутрь. Именно здесь многие неправильно понимают понятие расширения прав и возможностей. Они представляют его как эмоциональную броню, как безразличие, как контроль. Но истинная сила — это нечто более тихое, это отсутствие срочности, отсутствие внутренних переговоров, уверенность в том, что ничто внешнее не может ни добавить, ни отнять от внутренней ценности. И здесь молчание теряет свой символический вес. Оно становится просто поведением, лишенным мифов. Оно больше не сигнализирует об отвержении или тоске. Оно просто есть. Психика больше не реагирует. Зеркало больше не отражает искажений. Интересно, что именно здесь обостряется восприятие. Без эмоционального шума вы начинаете ясно видеть закономерности. Вы понимаете, какие связи являются взаимными, а какие поддерживаются проекцией. Вы замечаете, как часто желание подпитывалось неопределенностью, как интенсивность ошибочно принималась за глубину. Это не цинизм, это проницательность. Эпиктет учил, что свобода заключается в желании, чтобы события происходили именно так, как они происходят. Принятие в этом смысле — это не смирение. Это соответствие реальности. Когда вам больше не нужно, чтобы он говорил, объяснял или возвращался, вы свободны. Свободны выбирать, а не ждать. Именно выбор лежит в основе женского суверенитета. Не выбор молчать или говорить, а выбор осознанно вкладывать или направлять энергию. Психика ценит ясность. Она строится вокруг решений. Амбивалентность не дает ранам оставаться открытыми. Разрешение, даже тихое разрешение, закрывает их. На этом этапе происходит трансформация памяти. То, что раньше казалось наполненным смыслом, теперь воспринимается как нечто поучительное. Связь становится главой, а не незавершенным предложением. Благодарность может существовать без тоски. Понимание может существовать без привязанности. Это эмоциональная зрелость. И если он все-таки протянет руку, если слова наконец вырвутся из тишины, они встретят другую женщину. Ту, которая больше не стремится к тому, чтобы ее чувствовали, а к тому, чтобы быть цельной. Ту, которая слушает без спешки, отвечает без сломления и делает выбор без страха. Но то, говорит он или молчит, больше не является осью смысла. Ось сместилась, она находится внутри. Бессознательное мгновенно распознает это изменение. Динамика перестраивается, власть уравнивается,
или растворяется. Это тихое возрождение, о котором говорил Юнг. Не драматичное, не показное, но необратимое. Психика, однажды реорганизованная вокруг самосознания, нелегко возвращается к зависимости. И из этого состояния отношения становятся приглашениями, а не необходимостью. В результате этой внутренней реорганизации возникает новое отношение к близости. Оно не сдержанное, но и непроницаемое. Оно не ищет доказательств, но и не отрицает чувств. Юнг описывал это как удержание напряжения противоположностей, способность оставаться открытым, не теряя центра. Немногие достигают этого состояния, потому что оно требует преодоления дискомфорта от того, что тебя не выбирают сразу, не дают подтверждения, не отражают тебя в зеркале. Здесь старые модели поведения предпринимают последнюю попытку вернуться. Психика проверяет свое новое равновесие. Появляется мимолетная мысль, а что, если молчание все еще что-то значит? Неожиданно всплывает воспоминание. Нервная система слегка вздрагивает, но теперь что-то изменилось. Вздрагивание проходит, мысль растворяется, тело возвращается в состояние покоя без вмешательства. Это интеграция в действии. Женское бессознательное больше не стремится к символическому завершению. Оно больше не верит, что понимание его сможет восполнить недостающее внутри. Архетип раненого возлюбленного уступает место архетипу посвященной женщины, той, которая прошла через неопределенность и вышла из нее невредимой. С мужской стороны этот сдвиг часто вызывает замешательство. Привычный энергетический цикл исчезает. Нет напряжения, против которого нужно бороться, нет эмоционального потока, который нужно контролировать или от которого нужно отстраняться. Анима, больше не питаемая проекцией, либо уходит в тень, либо требует сознательного участия. Это развилка на его психологическом пути. Многие отворачиваются, некоторые начинают работу. Но опять же, это не ваше бремя. Юнг неоднократно предостерегал от того, чтобы нести на себе чужую индивидуализацию. Когда женщина остается психологически доступной для мужчины, который не выбрал сознание, она замедляет собственную эволюцию. Сострадание без границ становится предательством по отношению к себе. Здесь с удивительной точностью совпадает стоическая философия. Марк Аврелий писал, что не следует беспокоиться о вещах, неподвластных контролю, а следует, наоборот, тревожиться, отказываясь от собственного суждения. Когда-то молчание определяло ваше внутреннее состояние, от суждения отказывались. Теперь оно вернулось с восстановлением. Способности к здравомыслию стандарты проясняют не как требования к другим, а как принципы, определяющие выбор. Вы больше не спрашиваете, почему он исчез. Вы спрашиваете, уважает ли эта динамика мой внутренний порядок. Этот вопрос меняет все. Исследования травм подтверждают этот сдвиг. Исцеление — это не отсутствие триггеров, а скорость выздоровления. Тот факт, что молчание больше не захватывает нервную систему, свидетельствует о восстановлении и регуляции. Вы больше не живете в реакции, вы живете, создавая себя. А авторство приносит неожиданное следствие — влечение без тревоги. Когда желание возникает из полноты, а не из недостатка, оно приобретает иное качество. Оно медленнее, глубже, менее показное. Оно не стремится к интенсивности, оно учитывает совместимость. В таком состоянии вы можете заметить, как многие связи распадаются естественным образом, не из-за конфронтации, а из-за утраты актуальности. Динамика, которая когда-то казалась захватывающей, теперь кажется поверхностной. Разговоры лишены содержания, неопределенность кажется неинтересной. Это не горечь. Это совершенствование.
Юнг считал, что по мере расширения сознания круг подходящих партнеров сужается, не потому что стандарты становятся нереалистичными, а потому что терпимость к бессознательному уменьшается. Психика больше не может взаимодействовать с состоянием замешательства. И вот в чем заключается тонкая истина. Человек, который когда-то чувствовал вас без слов, возможно, никогда до конца не поймет, почему связь ослабла. С его точки зрения ничего драматического не произошло. Не было ни ссоры, ни отказа, ни четкого завершения. Но на архетипическом уровне произошло нечто решающее. Проекция закончилась. Зеркало убрали. Вот почему завершение часто происходит незаметно. Не потому, что оно не полное, а потому, что оно внутреннее. Психика не нуждается в объяснениях, как только выравнивание восстановлено. Теперь вы двигаетесь иначе. Молчание не провоцирует действия. Присутствие не требует доказательств. Внимание уделяется там, где оно встречает ответную реакцию. Внимание отстраняется там, где его нет. Это не холодность, это согласованность. И в гармонии рождается мир. Не хрупкий мир избегания, а основательный мир доверия к себе. Вы доверяете своему восприятию. Вы доверяете своему времени. Вы доверяете своей способности уйти, не сломавшись. Это тот этап, который Юнг описывал как психологическую зрелость. Когда любовь перестает быть повторением ран, а становится встречей целостных личностей. Когда влечение подпитывается не только тайной, но и взаимным присутствием. Старая история заканчивается здесь. Не драматизмом, а достоинством. Молчание теряет свою магию. Слова теряют способность определять ценность. Психика обретает стойкость. За этим психологическим взрослением следует не изоляция, а новое качество связи. Связь, которая больше не обусловлена психонапряжением, неопределенностью или потребностью быть прочувствованным, чтобы чувствовать себя реальным. Юнг понимал, что когда индивидуализация стабилизируется, отношения перестают быть аренами для бессознательного исцеления и начинают становиться пространствами сознательного выбора. Любовь таким образом перестает быть раной, ищущей облегчения. Она становится подношением. Женщина, достигшая этого состояния, замечает нечто тонкое, но решающее. Ее больше не впечатляет одна лишь интенсивность. Эмоциональный заряд без направления кажется пустым. Молчание без ответственности кажется бессмысленным. Слова без воплощения кажутся дешевыми. Ее нервная система, некогда приученная терпеть неопределенность, теперь предпочитает ясность не потому, что ясность гарантирует безопасность, а потому, что она отражает самоуважение. Именно здесь происходит полная трансформация архетипа. От женщины, которая ждет признания, к женщине, которая узнает себя. Ее внутреннее мужское начало, ее логос, ее структура, ее проницательность интегрируется с ее внутренним женским началом, ее интуицией, ее восприимчивостью, ее глубиной. Внутреннего раскола больше нет, а без внутреннего раскола внешний хаос теряет свою власть. Со стороны эта трансформация может показаться обманчиво простой. Она меньше говорит, меньше объясняет, меньше выступает. Но внутри нее произошло нечто грандиозное. Психика больше не ищет знаки, не расшифровывает паузы и не придает смысла молчанию. Смысл генерируется изнутри. Если мужчина теперь чувствует ее без слов, это больше не дает ему власти. Чувство перестало быть валютой. Это просто информация. Его внутренний опыт принадлежит ему. Ее опыт принадлежит ей. Граница четкая, уважительная, твердая. Стоическая философия назвала бы это свободой. Не свободой от привязанности, а свободой от рабства результату. Марк Аврелий писал, что душа становится непобедимой, когда перестает зависеть от вещей вне себя. Эта непобедимость тиха. Она не заявляет о себе.
она ощущается, и это ощущается немедленно. Мужчины, находящиеся в бессознательном состоянии, могут чувствовать себя некомфортно рядом с ней. Не потому, что она отстранена, а потому, что она больше недоступна для проекции. Мужчины, находящиеся в осознанном состоянии, чувствуют влечение не к завоеванию, а к встрече. Динамика естественным образом поляризуется. Нет никаких сомнений в том, кто должен находиться в ее орбите. Здесь эмоциональная безопасность наконец-то сменяет эмоциональную напряженность. Разговоры становятся более глубокими. Тишина, если она появляется, взаимна и успокаивающа. Она не наполнена страхом или предвкушением. Мерилом становится присутствие, а не стремление. В психологии травмы это описывают как стабильное функционирование. Нервная система находится в состоянии регуляции. Желания проявляются без тревоги. Привязанность не угрожает идентичности. Это достигается не усилием, а интеграцией. Оглядываясь назад, женщина теперь понимает, почему-то молчание раньше казалось таким сильным. Дело было не в нем. Дело было в той части ее самой, которая все еще приравнивала чувства, что ее понимают, к чувству, что ее ценят. Как только это соотношение исчезло, молчание потеряло свой смысл. Остается лишь благодарность не сентиментальная, а основанная на реальных обстоятельствах. Благодарность за встречу, которая вывела закономерность. Благодарность за дискомфорт, который подтолкнул к росту. Благодарность за финал, который наступил без церемоний, но с истиной. Здесь нет горечи, нет обиды. Только завершение, а из завершения рождается возрождение. Не как новая личность, а как более точное «я». Ей не нужно устанавливать границы. Ее присутствие воплощает их. Ей не нужно требовать уважения, ее стандарты говорят сами за себя. Ей не нужно гнаться за кем-то, ее жизнь уже в движении. Это та тихая сила, о которой говорил Юнг. Сила, которая проявляется, когда психика перестает быть фрагментированной тоской или страхом, когда тень интегрируется, когда проекции отступают, когда любовь перестает путаться с голодом. Если сейчас в ее жизнь входит мужчина, то не для того, чтобы завершить ее историю, а чтобы идти рядом с ней. Если же он уходит, история продолжается без перерыва. Это и есть суверенитет. И в этом суверенитете наконец-то что-то обретает покой. Поиски заканчиваются. Ожидания заканчиваются, молчаливые переговоры заканчиваются. Остаются только присутствие, выбор и уверенность в себе. Женщина, которая знает себе цену, не гонится за кем-то, она выбирает сама.